Добрый вечер, дорогие мои друзья, дорогие мои подписчики и гости моего канала. Иду посмотреть я тут на один костер и хочу вам показать, это вот сальвия моя красивая. Понимаете, ну красивая. Выращена моими ручками с семян. Вот, иду сейчас в огород. У нас немножко произошла уборка сегодня по плану. Уборка картофельника. Он высох. У нас погода отличнейшая. 20-22 градуса днем. Ночью, правда, 6-7. Холодновато. Вот так мы собрали в кучу все. Весь мусор. И вот жжем. Но надо именно контролировать. Сегодня-то как бы погода тихая-тихая. Весь дым вверх. Но мы все равно ходим, контролируем до вечера, чтобы хорошо потухло, а потом зальем просто на ночь водой, что останется. Еще всего лишь начало 9, так что времени еще хватает. А по огороду у меня осталось только чуть-чуть морковочки. Все убрано. Вот. Чуть-чуть морковки осталось и кабачки. О, какая тыква. Я говорю, может быть, кто-то огорода не имеет, покупает. А у меня курочки съедят. Вот, прелесть тыква, кто любит. А здесь вот кабачки. Уже как кони, я говорю, как кони лежат. Тоже все это берется в самое ближайшее время. И мои индюки и курочки все съедят. Вот. Так что наш костер был высокий-высокий, а сейчас догорает. Вот какой. Дым прямо вверх идет. Значит, ветра нету. Тихо-тихо на улице. Очень хорошо. Все хорошо сгорит сейчас. Вот, мои хорошие. Ой, сегодня у нас новая задача. Уборка моих перепелов. Ой, испугалась, что думала, шея красная. Это мне так показалось. Уборка моих перепелов. Конечно, урожай суперовый. Но чистить удобно. Поддоны, как видите. Вот, один поставила оцепилочками. Вот этот вот меняла. Один вот поставила с опилочками. Задвигается хорошо. А этот подчищаю. И так по очереди каждый. Занимает где-то полчаса. Ну, как бы сказать, поддон нужно менять, наверное, вдвое суток, даже втрое, иногда вдвое. Один раз, потому что идет испарение, конечно, им не очень здорово. Зимой может холоднее, а сейчас вот жара. У нас стоит жара хорошая, так что очень удобно. Что кричите? Что кричите? Голодные, у всех корм есть. Не кричать, мои красавцы. Отдушинки мои. Вот этот вот молоднячок, они уже большие такие. Красавцы мои. Ну все, порядок наведет во всех. О, я вам покажу. Чистота, порядочек. Вот так вот. Очень классно. Чистота, порядок везде. Вот. Все супер. Можно идти отдыхать. Все, до утра, мои хорошие. О, красавец какой. Будем подстригать. Давай-ка мы с тобой, красавец мой. Глаз не видно. Ну, ты подумай. Ну, артист мой. О, как. О, как. Давай, давай. Я думаю, что ты головой трясешь. Тебе вообще глаз не видно. А як-то ты меня остался без прически. Вот так вот. Давай вот тут вот еще подстригем. Вот так вот подстригем. Красиво. И понятно, что прическа красивая. Но тебе неудобно, маленький мой. Вот. Тихо, тихо. И аккуратненько.
Я аккуратненько. Вот так вот. Не буду твоего глазика трогать. Вот так вот, не видно мне ничего. Як это мы с тобой тут справимся? Вот так, покажи глазик с той стороны. Подожди, подожди. Подожди, подожди, надо красиво. Это ж прическа. Ты ж коло девчат будешь ходить. Вот так вот. О, видишь, как красиво. Покажи, глазик виден. Осторожно, как я тебе не выколола его. О, покажи прическу. Тут еще чуть-чуть вот некрасиво. Давай еще чуть-чуть тут вот некрасиво будет. Ну вот, молодец, умничка. Вот, я думаю, что ты головой трясешь. Ты ничего не видишь, оказывается. Ну, покажись. Храбрец мой. Красивый. Ну что, девчонки, принимайте кавалера. Давай. Вот так. Вот, совсем другое дело. Всех девушек вижу. Все будут мои. Ну все, спокойной ночи вам, мои хорошие.